Таня, а ты что сегодня дежуришь по студии, да? да. Сегодня же суббота, Это да? И ты Солнце. решила, решила подежурить, да? Да. А ты знаешь, где швабра? Там. Тону за углом. <laughs> Уберем, нормально. Попробуй бабку сверху заставить, чтобы убрать. <laughs> С бабкой тяжело, там сегодня другая. Сьогодні на нашу студію завітав наш постійний клієнт Богдан. Ти, як завжди, працював в турборежимі. Можете побачити, як він дуже швидко все, все робить. Якщо вам подобається, посилання на його інстаграм буде в описанні. Можете замовити у нього зйомку. Гарно знімає, клієнти на задаваються. Скажи, тебе удобно тут? Потому да. что постоянно клиент. И она себя чувствует комфортно. Кстати, ну я обычно сплю на зеленом диване, видишь, она все красная выбрала. Я уже закончил. До свидания, всего хорошего. Сьогодні випала нагода продемонструвати вам роботу в аквахолу. В нас встановлені три прибори постійного та імпульсного світла, котрі працюють в декількох режимах. Приклади роботи з імпульсним світлом в Аквахолі ви можете спостерігати на цьому відрізку відео, на котрому все доступне, докладно показано. Ти можна напередодні дня тлітаю твої струмні от удара, і злаки я тобі так важко. І болить та голова, як же сладко, цей діванчик і ютубчик забавляк, коли не хочеться, не моться, не баться, не плаця, бать, не, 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 не любця. За вікном доші гараздко, плахий нещасний за всіх, такий слабий, такий слабий, слабий нещасний, а всю жизнь не повезло. В Цьому є. Сьогодні до нас завітав Артем Безкровний. Він веде свій ютуб-канал, на котрий запрошує багато різноманітних гостей. Сьогодні ми покажемо одного із них. Пройде, пройде, правда, тільки в следующему году. А чо це він найтішніка? У мене 5 кредитів не хватає, не хватає, ні времени, ні дня, ні сил, ні практики життєвської. Любить ніхто не хоче, що ти голову морочиш, будь не можеш, от дитина ця моя. І що тепер робити? Зубровку дайте, тріхали і памперси, а гушу і з милом. Іди сюди, не кричи, зараз будемо жопу мити мить, сервома. Ааа, гроші гроші, гроші гроші, Де взяти гроші гроші, гроші гроші, гроші гроші, гроші гроші. Посилання на його YouTube канал ми залишимо під нашим відео. Олія 100 гривень, 100 рублів олія. раз в магазин сходи. Чтобы <ост> <annoyed> <esaoda> он сюда подошел, к камере Вот вы скажите, ваши 16 человек, да. а у нас по правилам студии 8 в зале. Да. Что вы скажете на это? А, 8 в зале, а он будет по одни заходить. А? Он будет по одни заходить. Не, ну, не... а, это как бы под, все равно по под... Одни портреты, один на А, ну, то есть вы организуете все правильно, да? Да, так. так. Мы больше людей туда не запустим, а чем... Чем... <свят> не, не вопрос, просто, ну, чтобы... Все, хорошо, так и что вам надо, синхронизатор? Да, Сейчас... да, на Кен. Прекрасная да. камера. Какой у вас Кен? Четверка, пятый. Э -э а, 5 марк, 2, 4. Да? да. У меня был такой, я перешел на R6 Mark II. Ну, я сначала сидим на семерках, теперь на пятерках. Была. А вот этот человек, он признает только Nikon. Вот. я не спорю, у меня много друзей и не и на Соньках, и... Я а он не... А, а, я думаю, чего, чего, немає его. Единственное... <плес> Присаживайтесь. Может? Подаем. Да, можете начинать. Опа. Шампанское. <плес> Воды. Правильно. Правильно и початок. правильно, что надо начинать день. А, это же уже заканчивается.

Четыре Я не разбираюсь до конца. Фендер, смотрите, Фендер есть, но у вас же электрогитара а такая акустическая. Да. И смотрите, тут есть одна история. У меня к вам есть один вопрос. Вот вы, например, можете... Ну так вот, знаешь, вот музыка, ну как вот вам кажется, озвучить, что такое болото? Болото? Да, какой-то музыкальный этюд, который как бы, ну, болоту его можно было привязать, да, вот. Назал, а ну давай, какие-то Этюд? Ну, этюд, это я вообще... Ну, на самом деле, это 5 секунд, там, 10. Не этюд, хорошо, там... Ну, просто такое вот болото. Окей. Я сейчас гитару принесу. Болото? Болото. Давайте каждый наш, это 5 секунд. Да, вот каждый как-то... Супер. А мы выглядим лучше. Болото, ты знаешь, это наша программа. Болото. Ну и там шоу у них на болоте. <плес> Вы же гитаристы, я барабанщик, пацик. <плес> Все записали, получается, больше никто участвовать. <плес> я так понимаю, что никто лучше не сделать не может. И... <плес> That's <laughs> how <laughs>